Да. Давай, Давай. А что, с тобой здороваться уже надо? Все. Бери, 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 бери. Все, не прощаюсь. Так, это моя команда, понял? Вот. В школу, понял, все, домики, коттеджи, понял, вот. Ой, там вот. так подолбали. Конечно. Подолбали там, да, жалко. Киев попал. По необходимости. Когда началось три недели, мы сидели в подвале, вот. и когда мой внук, внук уже начал различать, какой снаряд летит, или это град, или мина, или, допустим, или фугас, вот, то я уже не выдержал и собрал ребенка, вот, жену и уехали. Ну, сначала уехали в Новотроицк, там тоже стреляют к родственникам. Ну, а потом куда деваться? В столицу в Киев. А вот. у вас в Киеве есть родственники Никого... Или вы на пустое место? Их? Нет, приехали на пустое место. Вот, э, ну, помогли волонтеры прежде всего. Ну, нашли э, снять помогли снять квартиру дочери вот все. живем шесть человек в двух комнатах ну на жилье не жалуемся слава богу что это есть вот насколько сложно в Киеве сейчас людям найти жилье вот если в Киеве никого нет вот приезжает человек и... сложно много я вам скажу только благодаря волонтерам вот таким небезразличным людям, таким, будем говорить, патриотам, как вот Литвинова Леся, которую я только вот узнал буквально вчера, как ее фамилия. Леся, Леся. Ксюша Киевская. Ну тут в основном, понимаете, не спрашивают фамилии. Ну вот две недели где-то я, как говорится, был в поисках работы, потому что пенсии, была задержка с пенсией. Вот, подрабатывал, не внушаясь никакой работы, а потом сюда пришел помогать э, тем же несчастным людям, которые, будем говорить, еще в более тяжелом положении, чем я оказался, чем я и моя семья. Здесь даже не спрашивают, кто такие волонтеры, кто они организовали, вот благодаря небезразличным людям, киевлянам, вот, мы в первую очередь помогаем тем людям, которые попали в вот такую ситуацию. Люди приезжают, я вам скажу, даже вот на сегодняшний день, в летней одежде. Вот. Вчера я буквально двух пенсионеров одевал, вот, которые приехали в спортивном костюме и в летних и в кедах. И в... Подыскаем. Киевляне очень много несут. А люди, люди все сделают. Дайте только чуть-чуть условия. Понимаете, дайте мир. Дайте заинтересованность, дайте материально заинтересованность.